Напомню вам, что 17 апреля будет вход Христа в Иерусалим. Такой праздник отмечается. Ну, а 24 апреля– Светлое воскресенье, Пасха. Вот. Но вернемся к Благовещению. За много лет, где-то за 700 лет до Благой Вести, до рождения Иисуса Христа, пророк Исаия предсказал знамение самого Господа, которое записано в 7 главе, в 14 стихах книги Исаия. «Итак, сам Господь даст вам знамение. Вот дева во чреве примет и родит сына, и нарекут ему имя Эммануил, что значит «с нами Бог». Это знамение произошло тогда, когда пришла полнота времени. Об этом напоминается в послании к Галатам в 4 главе, 4 и в 5 стихе. Но когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего Единородного, который родился от женщины и подчинился закону, чтобы искупить подзаконных, дабы нам получить усыновление. Но перед рождением Иисуса Христа была благая весть Марии от Господа через ангела Гавриила. Из всех 4 Евангелий только Лука в подробности описывает это событие, и началось все с визита ангела Гавриила к Деве Марии. Евангелие от Луки, 1 глава, мы прочитаем такой длинненький этот отрывочек с 26 по 56 стих. В 6-й же месяц послан был ангел Гавриил от Бога в город Галилейский, называемый Назарет, к деве, обрученной мужу по имени Иосиф, из дома Давидова, имя же деве Мария. Ангел, войдя к ней, сказал: «Радуйся, благодатная, Господь с тобой, благословенна ты между женами». Она же увидела его, смутилась от слов его и размышляла, что бы это было за приветствие. И сказал ей ангел: «Не бойся, Мария, ибо ты обрела благодать у Бога. И вот, зачнешь в чреве и родишь сына, и нарекут его имя Иисус. Он будет велик и наречется сыном Всевышнего, и даст ему Господь Бог престол Давида, отца его. И будет царствовать над домом Иакова вовеки, и царство его не будет конца». Мария же сказала ангелу: «Как будет это, когда я мужа не знаю?» Ангел сказал ей в ответ: «Дух Святой найдет на тебя, и сила Всевышнего осенит тебя, поэтому и рождаемое святое наречется Сыном Божьим. Вот и Елисавета, родственница твоя, называемая неплодной, и она зачала сына в старости своей, и уже на 6-м месяце. Ибо у Бога не остается бессильным никакое слово». Тогда Мария сказала: «Вот раба Господня, да будет мне по слову твоему». И отошел от нее ангел. Встав же, Мария во дни эти с поспешностью пошла в Нагорную страну, в город Иудин, и вошла в дом Захарии и приветствовала Елисавету. Когда Елисавета услышала приветствие Марии, взыграл младенец во чреве ее, и Елисавета исполнилась Святого Духа, и воскликнула громким голосом, и сказала: «Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего. И откуда это мне, что пришла мать Господа моего ко мне? Ибо когда голос приветствия твоего дошел до слуха моего, взыграл младенец радостного чреве моем, и блаженна уверовавшая, потому что совершится сказано ей от Господа». И сказала Мария: «Величит душа моя Господа, и возрадовался дух мой о Боге Спасителе моем, что презрел на смирение рабы своей, ибо отныне будут называть меня блаженной все роды, что сотворил мне великое, сильное и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его, явил силу мышцы своей, рассеял надменных помышлением сердец их, низложил сильных с престола и вознес смиренных, алчущих исполнил благ и богатых отпустил ни с чем. Принял Израиля, отрока своего, вспомнил о милости, как говорил отцам нашим, Аврааму и семени его. Пробыла же Мария с ней около 3 месяцев и возвратилась в дом свой». Условно этот отрывок такой можно разделить на 3 части. Это благовестие Господа через ангела Марии, встреча, диалог Марии и Елисаветы и хвалебная молитва. Вот у меня записана хвалебная песня Марии.
Как мы уже читали, время посещения Марии ангелом исчисляется 6 месяцем беременности Елисаветы. Елисавета в переводе с еврейского означает «клятва Бога». Лука подчеркивает, что Мария была дева, то есть девственница, греческое слово «партенон», и была обручена с Иосифом, прямым потомком царя Давида, который унаследовал законное право на трон Давида, хотя он сам был плотник. По иудейским обычаям мужчина и женщина обручались друг к другу за некоторый период до свадьбы. И с этого момента они считались мужем и женой, хотя жили отдельно. Разное. Обручение того времени, оно, знаете, было более сильным соглашением, чем вот помолвка в наши дни, потому что расторгалось только таким, подобием бракоразводного процесса, как вот в наши дни происходит. Обращаясь к Марии, ангел назвал ее благодатной, то есть ей дано благо, которую Господь посетил с особой привилегией, то есть Мария удостоилась особой чести от Бога. Господь с тобою. Как мы читаем, ангел не поклонился Марии и не обратился к ней с молитвой, а просто приветствовал ей словами «Благословенна ты между женами». Вот я посмотрел, такого сильного словаря библейского у меня нету. Вот в Библии, который словарь есть, слово «благословенно» я не нашел, но в словарях Ожегова и Шведовой слово «благословенный» переводится как «счастливый», как «благополучный». Вот именно такой мы считаем Марию, самой счастливой между женами, между женщинами, потому что через нее воплотился Бог, Сын Божий, Иисус Христос, рожденный прежде всякой твари, ибо им создано все, что на небе и что на земле. Это записано в Колоссянам 1 главе 15-16 стиха. То есть Иисус Христос, как Сын Божий, как триединство, Отец, Сын и Дух Святой присутствовал при создании Вселенной и всего, что в ней. Успокоил Марию от страхов и напомнил ей, что она обрела благодать у Бога, ангел обратился к ней с таким благовестием. Первое. Зачнешь в чреве и родишь сына. Именно через Марию Бог уготовил тело Христу. И как написано в послании к евреям 10 главы 5 стиха, поэтому Христос, входя в мир, говорит: «Жертвы и приношения ты не восхотел, но тело уготовил мне». Второе. Он будет велик. Это касается как личности Христа, как Сына Божьего, и так же, как и его служения. Третье. И наречется Сыном Всевышнего. Слово «Всевышний» высоко чтилось евреями, и оно не могло пройти мимо сознания Марии. То обстоятельство, что ее сын будет называться Сыном Всевышнего, могло означать только одно, что он будет равен Богу. В понимании евреев сын всегда копия своего отца, и внутренняя суть одного аналогична внутренней сущности другого. Четвертое. И даст ему Господь Бог престол Давида, отца его. Этим Христос утверждается в тысячелетнем царстве. И пятое. Царство его не будет конца. Его непереходящее и вселенское царство будет царствовать над домом Иакова вовек, и царство его не будет конца. Понятно, что стих 31 и 32 относятся к первому приходу Христа, а стихи 32 и 33 описывают его второй приход царя, как царя царей и Господа господствующий. Вопрос Марии, как будет это, выражал удивление, а не сомнение, как было у Захарии. Как она может родить ребенка, если она не знает мужа? Если она физиологически не живет с мужем, то, мол, как может произойти зачатие? И ангел сказал ей в ответ: «Дух Святой найдет на тебя, и сила Всевышнего осенит тебя, поэтому и рождаемое святое наречется Сыном Божьим». Может быть, что-то нам непонятно и как-то, но вот мы должны принять вот это, что сказал Господь через ангела.
что Дух Святой найдет на тебя, и сила Всевышнего осенит, и поэтому рождаемое святое наречется Сыном Божьим. И в подтверждении силы Слова Божьего ангел приводит пример с Елисаветой, родственницей Марии, которую все называли неплодной, и которая была в летах преклонных. Тут не указывается, сколько ей было лет на то время, но указывается, что у Господа не остается никакое бессильным словом. И ангел Гавриил лично, персонально говорил Захарии послание от Бога, что у него будет сын, и теперь жена его, Елисавета, на 6-м месяце беременности, несмотря на преклонный возраст. В смирении и покорности Мария принимает эту благую весть от Господа через ангела с такими словами: «Вот раба Господня, да будет мне по слову Твоему». И отошел от нее ангел. Получив весть о беременности неплодной Елисаветы, Мария с поспешностью пошла к ней в Нагорную страну, город Иудин. И когда Елисавета услышала приветствие Марии, взыграл младенец в чреве Елисаветы, и она исполнилась Святого Духа и воскликнула Елисавета громким голосом и сказала: «Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего». И назвала Марию матерью Бога, Господа, которая пришла к ней. Воодушевленная Мария возвеличила Господа, и, как называют богословы, хвалебная песнь Марии, которую мы вот читали. Прежде всего, Мария возвеличила Господа за все то, что Он совершил для нее. Потом Мария говорит о Боге как о своем Спасителе. И тем самым развенчивается идея о том, что Мария была безгрешная. Нужно ли было говорить безгрешному человеку, если, допустим, что о Господе как о своем Спасителе? Вот этот аргумент. Говоря о том, что ее Марию будут ублажать все роды, имеется в виду, что ее будут называть счастливой, блаженной, счастливой все роды, потому что через нее только Иисус Христос воплотился в этот грешный мир и стал стопроцентным Богом и стопроцентным человеком. Не от нее, не от Марии исходит благословение, но ее будут называть блаженной, благословенной, счастливой. Затем Мария прославила Господа за то, что милость Его в роды родов, боящимся Его, что Он рассеял надменных помышлениями сердец их, не сложил сильных с престолов и вознес смиренных и алчущих. Также Мария возвеличила Господа за Его верность к Израилю, выполнение обетований, которые Он дал Аврааму и семени его. И она обращает на ветхозаветные пророчества, вот в своей молитве, которые Господь давал Аврааму и которые исполнятся с рождением Иисуса Христа. Вот это 54-50 стих хвалебной молитвы. Вот, например, обратите внимание на Бытие 17 главы 7 стих, который Господь совет дает Аврааму. «И поставлю завет мой между мною и тобою, между потомками твоими после тебя в роды их, завет вечный в том, что я буду Богом твоим и потомков твоих после тебя». Вот все потомки, что это завет Господь давал Аврааму. А вот книга пророка Михея характеризует Бога в 7 главе с 18 по 20 стих. «Кто Бог, как ты, прощающий беззаконие и не вменяющий преступления? Остатку наследия твоего. Не вечно гневается он, потому что любит миловать. Он опять умилосердится над нами и сгладит беззаконие наше. Ты вернешь в пучину морскую все грехи наши. Ты явишь верность Иакову, милость Аврааму, который с клятвой обещал отцам нашим от дней первых». Вот такой намек на пророчество были сказаны Марии вот в 54-55 стихе, которые были сказаны пророком Исаии за 700 лет до этого события. Побыв у Елисаветы около 3 месяцев, можно предположить до рождения Иоанна Крестителя, потому что было 6 месяцев, когда ангел сказал благую весть, и около 3 месяцев она побыла у Елисаветы. Мария возвратилась в дом свой, в Назарет, потому что она еще не была замужем.
Вот при таких обстоятельствах, с такими подробностями, с такими ветхозаветными подтверждениями была произнесена благая весть Господом через ангела Гавриила Марии. Аминь.